Да, Да, здравствуйте. Добрый день. И а? Есен, как беспокоит вас. Я вижу. Я, я вам даю три дня, чтобы вы уехали из города, больше никогда в город не возвращались. И закрыли свой магазинчик, потому что вы поймете значение нашего разговора чуть позже. Но я советую, это лучше для вас, так сказать, решение. Это касается также и Гончарука и других там федератов, вроде вас, которые, так сказать, затерроризировали город. Вы что, погрожаете? Я говорю, будет хуёво очень, да, погрожаете, тебе федерации, ёбаны, ублюдок. кто что Ублюдок, говорю, федерации, ёбаны. Как тебе да? ещё назвать? Поэтому я тебе даю три дня. Антон Владимирович, вы что, под кайфом, или Нет, я не под кайфом, я абсолютно ступаю. А ты под кайфом. Ты да? вонючий, на человек, уважаемый. Я тебя, блядь, порошок и двоих этих криминалитет випаж. Я вам сукам даю три дня еще раз. Вы уехали Где в город? города. Значение нашего разговора ты поймешь чуть позже. Будь здоров. Mm -hmm.